Перестаньте думать, что ваша кошка просто печет булочки. В этом месилове намного больше смысла, чем кажется. Так почему же кошки мнут лапками? Прежде всего, это привет из их котеночьего детства. Они мяли маму-кошку, чтобы получить больше молока. Прелестно, правда? Но это еще не все. Кошки также мнут лапками, чтобы пометить свою территорию. В этих милых лапках есть пахучие железы, которые говорят: «Этот человек мой», прямо как кот бегемоту Булгакова, заявляющий свои права. И давайте не будем забывать про Ую. Для кошек разминание лапками – это как взбить подушку перед сном, как в детстве у бабушки в деревне. Так что в следующий раз, когда ваша кошка будет месить лапками, наслаждайтесь ее любовью. Спасибо за просмотр. Не забудьте поставить лайк и подписаться, чтобы узнать еще больше мурчательных фактов о кошках.